Может ли при проблемах с сердцем помочь терапевт? Терапевт может послушать сердце, и если кардиопатология выраженная, опытный терапевт услышит шум митрального клапана. Сердце ненормально работает. Больше он не может сказать. Все остальное нужно делать эхоисследование. Верен ли стереотип, что кашель у питомца – признак проблем с сердцем? Стереотип неправильный, потому что кашель встречается при разных патологиях. И при проблемах легких, при проблемах трахеи, при обычных респираторных заболеваниях. Даже если инородное тело какое-то попало, допустим, в трахею, тоже будет кашель. При онкологии бывает кашель, поэтому кардиологический кашель также диагностируется на эхо.